Песенка о конце войны. Рок 45. Песенка о конце войны. Powiem tak wkrótce, że ta piosenka jest najmniej spotykana w ogóle nawet na płytach Wysockiego. Tylko w dwóch miejscach. Na dwóch płytach Wysockiego jest ta piosenka w różnych wersjach. W wersji z orkiestrem i w wersji akustycznej. I tyle. Państwo, którzy się znajdują tu, dobrze znają taki film Miasto wstrzyci zmienić nielcia. Там есть сцена, где Высоцкий играет Глеба Жиглова, он там играет на пианино Вертинского. Но лишь планировал он заспевать власне ту песенку, которую я сейчас заспела. Режиссера Станислав Говорухин поведал, что мы должны зрезигновать с этой первотной песенки, бо люди пендом пачали не на Глеба Жиглова, а только на Высоцкого. Ну и чили в таким разе он может разрушить, развалить его просто образ того Жиглова, который он играл в этом фильме. Для того эта песенка не была тогда выполнена. Ну, сейчас заспеваем. Песенка «Концы войны». Сбивают из досок сталы во дворе, пока не накрыли, стучат в домино. Дни в мае длиннее ночей в декабре, и тянется время, но все решено. Вот уже довоенные лампы горят в полнакала, и на пленных из окон глазела Москва свысока. Но где-то солдатика в сердце осколком толкала, а где-то разведчикам надо добыть языка. Не выпита всласть родниковой воды, не куплено в срок обручальных колец, все смыто потоком великой беды, которой приходит конец, наконец. Вот уже обновляют знамена и строят колонны, и булыжник на площади чист, как паркет на полу. А все же на запад идут батальоны, над похоронкой заходятся бабы в тылу. Вот уже не маячут над городом аэростаты, и замолкли сирены, готовы тревогу трубить. Но родные все же выйти успеют в комбаты, которого все еще запросто могут убить. Вот уже очищают от копоти свечек иконы, и внушают уста, и молитвы творят и стихи. Но с красным крестом все идут эшелоны, а вроде по сводкам потери не так велики. Уже зацветают повсюду цветы, и землю согрело, и воду во рвах, и скоро награды за ратные труды, подушка из свежей травы в головах. Вот уже зазвучали трофейные аккордеоны, вот и клятвы слышны жить в согласии, любви без долгов. Но все же на запад идут батальоны, а нам показалось, почти не осталось врагов. А нам показалось, почти не осталось врагов. Дякую bardzo. Następny utwór
тот, который не стрелял, тен, который не стрелял. Направда, тен утро был написанный Высоцким за взгляду правдивой истории о жолнеже, которого мучили были расстрелять в часы войны Другой Световой. Але ж он выжил, бо та экипа жолнежи, которая стреляла, не дострелила этого жолнежа. Чили один был, который не стрелял, и заради того, дякую с тему, то тен жолнеж выжил. Но пісенка в таким темате войсковым життєвым. Тен, который не стрелял. Я вам мозги не пудрю, уже не тот завод. В меня стрелял из ружей, поутру целый взвод. За что же мне такая нелепая стезя? Не то чтобы не знаю, рассказывать нельзя. Мой командир меня почти что спас. Но кто-то на расстреле настоял, и взвод отлично выполнил приказ. Но был один, который не стрелял. Судьба моя лихая, давно наперекос. Однажды языкая добыл, да не донес. И особист суетин, неутомимый наш, еще тогда приметил и взял на карандаш. Он выволок на свет и приволок подколотый, подшитый материал. Никто поделать ничего не смог. Нет, смог один, который не стрелял. Рука упала в пропасть с дурацким криком «Бли!» И залп не выдал пропуск в ту сторону земли. Но слышу жив, зараза, тащите в медсамбат, расстреливать два раза уставы не велят. А врач все цокал языком и, удивляясь, пули удалял. А я в бреду беседовал тайком с тем пареньком, который не стрелял. Я раны, как собака, лизал, а не лечил. В госпиталях, однако, в большом почете был. Ходил в меня влюбленный, весь слабый женский пол. Эй, ты недостреленный, давай-ка на укол наш батальон. Геройствовал в Крыму, а я туда глюкозу посылал, чтоб было слаще воевать ему, кому тому, который не стрелял. Я пил чаек из блюдца, со спиртиком бывало, мне не пришлось загнуться, и я отвоевал. Свой полк определили, воюй, сказал комбат. А что не дострелили, так я не виноват. Я тоже рад был, но присев у пня, я был белугой и судьбину клял. Немецкий снайпер дострелил меня, убив того, который не стрелял. Następna pieśnia Magadan o Magadanie, o przyjacielu, który ujechał w Magadan. Jest taka bardzo znana. Mój drug ujechał w Magadan. Snimite szalapu, ujechał sam. Уехал сам, не по этапу, не по этапу. Не то, чтоб другу не везло, не то, чтоб кому-нибудь назло. Не для малого, что, мол, чудак, а просто так, а просто так. Быть может, кто-то скажет зря, как, быть может, кто-то скажет зря. Чу. Спрашиваем.
Вилучило пам'ять мені.